В Армавире приступили к ремонту дорог. Один из тендеров реализует компания ДСУ-4. В конце мая начались подготовительные работы по улице Комсомольской, участок от улицы Ефремова до Халтурина. Данным ремонтом предусмотрена замена разрушенных бордюров, поребриков. Идет по дороге ликвидация просадок, это восстановление разрушенных там, где вообще просадки коммуникаций. Ямочный ремонт с последующим покрытием всей дороги асфальтобетонной смесью. И завершающая будет разметка и установка дорожных знаков. Подготовительные работы сейчас ведутся и по улице Каспарова. До конца ноября ДСУ-4 отремонтирует 6 дорог в Армавире. Стоимость работ порядка 55 миллионов рублей. Подготовительный этап один из самых продолжительных, отмечают дорожники. К укладке асфальта по улице Комсомольской планируют приступить в конце июня. Это самый сложный процесс и длительный, потому что надо заменить все бордюры, все зачистить, после себя привести клумбы в порядок, затронутые тротуары, парковки. А укладка асфальта на этом участке займет всего лишь 1 неделю. Так что этот процесс сейчас будет очень немножко затяжной. Но по максимуму стараемся не мешать движению. Люди тут живут. У нас жители, как бы сказать, мы уже работаем 20 лет по данной программе в городе Армавире. Проблем не было. Новое покрытие станет более долговечным. По улице Комсомольской положат не обычный асфальт, а щебеночно-мастичную асфальтобетонную смесь. Технология применяется на трассах. Этот асфальт имеет повышенную прочность, шероховатость, чтобы тормозной путь у машин был меньше. И основной параметр этого прочность. Нормативная гарантия на асфальтобетон 5 лет, но из опыта работ я скажу, что последние ремонты, я знаю, которые провела ДСУ-4 еще 20 лет назад, дороги все стоят, если никто не будет их раскапывать. Лето – это горячий аппарат для дорожников. До конца года в городе будут отремонтированы больше 2 десятков дорог. Если погода позволит, то все запланированные работы специалисты закончат раньше намеченных сроков. Ирина Берег, Евгений Холманский, служба информации телеканала 360, Армавир.